На зв'язку Олександра Філіпенко, це а, американістка. Олександр, добрий добрий день, добрий день. здравствуйте. А, Олександро. Як правильно трактувати виведення фактично майже повністю американських сил з польської ясьонки? Вот сейчас это как раз та тема, которая максимально обсуждается в комитетах по, по международным делам в Конгрессе. Сейчас это вопрос, который задают, собственно говоря, конгрессмены. На данный, на данный момент Белый дом всячески обращает внимание на все, что происходит внутри США, на экономическую политику, на все, что касается тарифов, пошлин, которые вступают в силу, в сегодня, которые вступают в силу сегодня. Но и одновременно американская администрация Дональда Трампа уходит от ответов относительно того, каким образом сейчас это должны трактовать в США, а главное, как это должны трактовать союзники по Североатлантическому альянсу. Вот каким образом, что это означает. Но поэтому ожидаются еще заявления и от Пита Хэкзета, от министра обороны США, ожидаются заявления от Белого дома. На данный момент сейчас американская администрация всячески показывает, что все идет так, как и было запланировано, никаких, э, никаких, значит, ничего не меняется. Да, вот сейчас перестраивается система помощи Украине, перестраивается, как об этом говорит Белый дом. Но каким, чином, он... в какой бик она перебудовывается? Пока что мы видим, что эта помощь, она не то, что сокращается, она сводится до нуля майже. Вот именно, вот, вот именно. И сейчас в Конгрессе большое количество, ну, часть конгрессменов, те, которые поддерживают помощь Украине, они и пытаются понять, что в действительности происходит. Потому что выглядит все, абсолютно правильно, выглядит все как просто полная, полный отказ в этой помощи. Тем не менее, что касается американских граждан, которые сейчас полностью заняты вопросами пошлины, тарифов и так далее, им задаются сейчас вопросы о том, как они относятся к... Прод продолжению помощи Украине или, наоборот, прекращению помощи Украине. Сейчас большинство американцев говорят, что нужно продолжать эту помощь. Но, как мы видим, сейчас работает, работает эта тактика Стива Беннона. Стив Беннон — человек, политтехнолог, человек, который привез, привел Дональда Трампа к власти в 2016 году. Работает эта тактика затопленного пространства внутри США. Вот я специально смотрела и экс, твиттер бывший, и разные социальные сети американские. Внутри Трі США це практически не обсуждается. Не обговорюється допомога Україні. Не абсу... Вивод. З допомогою не... по України зараз от... мінімально. Це, ми, це ми це не знаємо. А по... те, що дивіться, те, що фактично такими діями Сполучені Штати кидають, можуть кинути країни НАТО в Європі, на призволяще. Вот именно, особенно после встречи и, в Брюсселе, и... особенно после встречи Марка Рубио, встречи министров иностранных дел в Брюсселе. Вот я тоже присутствовала в Брюсселе на этой, ну не, не конкретно на их встречах, но на встречах, которые были открыты для журналистов и политологов. И при этом все, абсолютно все сотрудники Североатлантического альянса, все руководители, все чиновники НАТО как один говорят, что они не видят изменения позиции России относительно Украины, они не видят изменения позиции. России с 22 -го года, то есть фактически уничтожение. Вот, они не видят никаких изменений и значит, что не, не должны быть изменения и в деятельности, соответственно, стран-членов Североатлантического альянса. Там нет наивных как раз людей совсем, но тем не менее мы видим, как действует США. Сможет ли Марко Рубио, министр иностранных дел, то есть госсекретарь США, донести до Дональда Трампа реальную позицию стран Североатлантического альянса? И действительно, они теперь должны, получается, брать на себя гораздо больше ответственности, вот это мы увидим в самое ближайшее время. Марко Рубио пока говорил о том, что, да, политика США остается прежней, ничего не меняется. И да, прекрасно все понимают. Но, как всегда, как сейчас все э, представители администрации Дональда Трампа, тут же Марко Рубио переходил на э, похвалу Дональда Трампа и говорил о Там, том, что, ну, ясно, он в его команде. Как он может быть против меду. Тут, э, и параллельно с тем э, делегация, точнее, Представництво сполучених представники сполучених штатів не будуть брати участь у наступній зустрічі Рамштайн, яка в якій обговорюється допомога Україні, конкретних військових речей, які необхідні для допомоги Україні. Як це трактувати? Это объясняет Белый дом, по крайней мере, они это объясняют так, тут это я просто передаю то, как они это видят, поскольку для меня это выглядит действительно несколько по-другому. Белый дом это объясняет тем, что они занимаются переговорами, они переговорами занимаются с российской стороной, и сейчас поэтому на данный момент они должны взять паузу во всех остальных переговорах Прекрасно. и встречах. Прекрасно, вот это так это такой взгляд американської сторони, который, конечно, как ми з вами понимаем, ну по-другому совершенно выглядит отсюда. Прекрасно. Ну, це виглядає так, нібито вони вирішили повністю не те, що натиснути, а завести Україну в глухий кут, коли нам нічого не залишиться іншого, як прийняти е умови, які висуває Росія в плані тих мирних домовленостей, які мирних в лапках мирних домовленостей, які підіймаються. Вот именно, это именно, что это и выглядит. Вот это именно выглядит так. так. Так, це дійсно. Yeah, от ви, як ви, от Американі сказачи, це дійсно так, що вони це прийнято стратегічне рішення? Таке, чи що це? От я намагаюся зрозуміти, це такий тактичний крок, чи це стратегічне рішення е, нинішньої адміністрації американської? з приводу того, значить, так, ви е, ми з цієї всієї історії повністю виходимо. Ніхто вам допомагати не буде. От є умови, які висунули Росія, будьте люб'язні, приймайте. Тоді лінія фронту зупиниться там, де вона стоїть зараз. Ні, он там уже як каже сирський на Сумщину, на нахай. Харківщину наступають, вже формується, готуються на, на тактичні навчання. Схід як вони чи захід називаються на території Білорусі. Із Білорусі може повторитися наступ 2022 року. І повториться взагалі історія з наступом. Історія 24 лютого 22 року буде повторена, і тоді ви матимете ще гірші наслідки, аніж могли б мати, якби погодилися на ті незручні умови Росії, які маєте зараз. Це зараз не цей такий катастрофічний сценарій намалював, катастрофічний. Намалював. Сценарій, ви розумієте? Це а, не да, так, конечно, як буде це не прогноз. Це... це може бути теоретично. Тут ви нам ви ж розумієте логіку цих людей, філософію цих людей. Ми тут сидимо в Києві. Ми не розуміємо. Нам сказали 22-му році: у Америка буде з вами стільки, скільки потрібно. Але якось ну, значить, вже я так розумію, стільки скільки потрібно Америці. Ви розумієте, ми ж з України як сприймаємо? Ми дивимося на це. Ми, от ми от розрізняємо що. Америку, а не адміністрацію Байдена, а адміністрацію Трампа. То виникає питання: ми тут, як громадяни, як держава, як суспільство, ми кому повинні довіряти конкретним американським політикам чи державі і державній системі, яка працює як єдиний механізм, як такий великий потяг, який постійно їде в заданому напрямку, і неважливо, хто машиніст. Вот именно, что вы просто абсолютно в точку попали, потому что это изменение системы сейчас в целом американской. Это мы с вами можем еще часами говорить, но действительно Дональд Трамп представляет собой абсолютно другой подход вообще и к международным отношениям, и к внутренней политике США. Вот те кадры с Майком Пенсом, которые вы сейчас показываете, вице-президент Майк Пенс сейчас выглядит абсолютно человеком чуждым администрации Дональда Трампа. Он так критикует администрацию Дональда Трампа. Но и то, что происходит в действительности за кулисами – мы не понимаем до конца. Ну, я не буду далеко уходить, просто показать, например, экономики той же. Питер Навара, человек, автор вот этих вот тарифов и пошлин, как выяснилось, он, оказывается, в своей книге просто использовал выдуманные цитаты. Он выдумал человека, выдумал некого экономического специалиста и цитировал его в кавычках, это в огромных кавычках, цитировал. Просто его не существует. И вот такой человек сейчас является советником Дональда Трампа, которого Дональд Трамп слушает каким образом вообще это в страшном сне себе невозможно было представить. При этом, возвращаясь снова к встрече в Брюсселе, все-таки то, что я слышала сама от разных представителей, от чиновников НАТО, они все как один, да, они продолжают говорить в том же духе, в котором говорили чиновники во время администрации Байдена. Год назад тоже я была на этой встрече в Брюсселе, ничего не изменилось, для них ничего не изменилось. По поводу учений в Беларуси, кстати говоря, один из представителей разведсообщества, с нами, когда встречался, он рассказывал о том, насколько серьезно они за этим следят и как внимательно они будут следить. 100 тысяч человек будут принимать участие в этих учениях в Беларуси. Вот эти опасения все есть у американской страны. Но мы видим, что до Дональда Трампа как будто бы это все доходит через огромное количество фильтров. Самый близкий ну, к нему девица. человек это. Это вот. как раз Марко Рубио, который был в Брюсселе, но Дональд Трамп совершенно в своей позиции находится. Да, мы будем сейчас сделки заключать, мы будем заключать сделки. К сч... Сейчас, так скажем, к счастью, но ну, к счастью было бы, если бы он действительно заключал эти сделки. Но он говорит о том, что он злится, он раздражается. Действительно, тот самый Владимир Путин, который якобы, ох, так готов идти на... все, скажет, сделает все, что скажет Дональд Трамп. И если бы Трамп был президентом, о, конечно, ничего бы не началось войны, как они это называют, не началось, то есть полномасштабного вторжения. В 2014 году как будто бы ничего еще не началось. Вот можно так подумать. Но Дональд Трамп, да, вот он это все говорил, говорил и говорил. Сейчас мы видим, что ничего Владимир Путин не собирается останавливаться никаким образом. Никаких планов об остановке нет. Об этом еще раз повторюсь, говорили все совершенно чиновники НАТО, с которыми удалось поговорить. То есть наивности там нет ни капли абсолютно, но при этом до Дональда Трампа как будто бы это доходит через огромное количество фильмов. Он сейчас абсолютно сосредоточен на внутренней политике. При этом, я должна сказать, один очень важный момент. Есть сейчас опасения. Многие говорят, а сейчас Дональд Трамп все бросит, плюнет и вообще перестанет заниматься Украиной. Вот он не может перестать заниматься Украиной полностью по одной простой причине. Он много чего наговорил во время своей предвыборной кампании. Ох, много чего обещал. И что экономика будет расцветать. И как замечательно заживут американцы. Вот-вот как только Дональд Трамп станет президентом буквально. И это все какие-то общие слова. О, экономика будет замечательно и процветать. Какие-то общие слова. Я прекращу войну, как говорил Дональд, все войны, он это так назвал, все войны прекратят стрелять. Это очень конкретная вещь. Это очень конкретная вещь, которую можно реально предъявить. Экономика будет замечательной, когда, что, чего. Я прекращу ну, слушайте, все вот так войны. вот сгадываючи, извините, я не помню, какие это точно рік, может, коллеги мне подскажут. В каком году э, Сполученные Штаты закончили войну в Афганистане? Ну, вот еще давно видно. Вывод в, в, при Байдене был? Зак, вина закончилась? Вот это да, тоже, тоже хороший очень вопрос. Все, что происходит там в особенности. Закончилась вина. Вины нема. Все мир. Ну таким образом, если такой подход, ну как вот как раз, если Я говорить про Я закончу войну. Он так да, закончил, но какой ценой? Ну, э, Ясенка, та, польське місто. Звідти виходить американський контингент. Ну, сейчас За переговорної групи повода, в, да, в Рамштайне виходить американська сторона. Это тоже, да. да. З Афганистану виявилася Я не знаю, да. чи можна ці аналогії якось э... ну, Тут Це ну, риторичне питання. Что, что касается Афганистана, вот Дональд Трамп уж, э, если сравнивать с выводом войск из Афганистана, на этом он сделал часть своей предвыборной Окей. кампании. Как ужасно Байден это все сделал. Как Байден во всем виноват, как это плохо, как это плохо Но для зараз, США. Чтобы далее, не выявилось, что э, Трамп на э, те же самые грабли, которые он считает байденовскими, наступит и ударится еще сильнее своим лобом. Мене мені буквально одне останнє питання. То дивлячись от ви як американістка, чи може дуже коротко хвилина, чи може тоді Україна, українське суспільство довіряти сполученим штатам, дивлячись, що так от раз різко як флюгер змінилася взагалі позиція Америки. Вот именно, что это, к сожалению, доверие именно к демократической партии. Все, что мы видели до этого, это демократическая партия. Сейчас это не просто республиканская партия. Кстати, республиканская партия сильно отличается. Это трампизм. Конкретно Дональд Трамп. Конечно, личность здесь, это, извиняюсь, роль личности в истории. К сожалению, как бы позже Я не верю в роль особистости в истории, потому что так или иначе есть запят певное суспільство. Не только Трамп и трамписты голосовали за Трампа. А за Трампа проголосовали великая американцев. Пішла на виборчу дільницю, або відправила по пошті. Олександр, я вам дуже дякую. Олександра Филипенко, американістка з нами на зв'язку.